Снижение задолженности и увеличение налоговых поступлений в бюджеты всех уровней в 2021 году. По данным регионального управления налоговой службы, Ингушетия на первом месте в СКФО по снижению совокупной задолженности по налогам. 9 месяцев прошлого года и 9 месяцев аналогично период, если мы сравниваем, то мы в территориальный бюджет республики собрали на 365 миллионов больше. Собираемость налогов дела обстоят неплохо. Несмотря на то, что собираемость налогов в этом году повысилась, вопрос с неплательщиками стоит также остро. Так, совокупная задолженность на 1 октября составляет более 4 миллиардов рублей. Это задолженность у бюджетных учреждений, ГУПов и МУПов, также физических и юридических лиц. Основных проблемных категорий у нас являются налогоплательщики физические лица по имущественным налогам. Общая задолженность по физлицам республики по имущественным налогам на сегодняшний день составляет более 760 миллионов рублей. Это имеется в виду налог на имущество, земельный налог и транспортный налог физлиц. Налоги создают финансовую базу республики для ее существования и функционирования, поэтому неуплата – серьезное правонарушение. И в отношении недобросовестных налогоплательщиков Управление Федеральной налоговой службы принимает комплекс мер принудительного взыскания, начиная от выставления требований и заканчивая обращением в суд. В противном случае начисляется за каждый день просрочки пеня. Материалы мы потом направляем в службу судебных приставов для принудительного взыскания, которая, в свою очередь, уже накладывает соответствующие ограничительные меры, в том числе и на запрет на регистрационное действие имущества, транспорта, запрет на выезд за пределы страны. Также в управлении напоминают, срок уплаты имущественных налогов за 2020 год – это 1 декабря 2021. В противном случае уже начиная со 2 декабря начнут начислять пени в размере 300-й ставки рефинансирования Центробанка России. Тамара Хшагулькова, Акрамат Тасоев, Новости 24.